Так, доброго ранку. Футбол, господи, поехали. Кефир под рукой. УПЛ. Карпаты, Львов, Металлист 1925. Ну, Карпаты виноваты, они косячены. У Металлиста было кучу моментов. Там нападающий мог пробежать всю середину поля и выйти один в один с вратарем. Ну, там снег был, но поле вроде расчистили. Сами виноваты, играли в ерунду. Денис Антюх, там, по-моему, защитник крайний. Сейчас открою, там, если пишут составы. Не, не пишут. Накосячил, сбросил, он прошел и ударил. Потом Бруни не сравнял, долго обнимались. Потом опять Антюх забил. И все. Были там пару моментов у Карпат, но не сравняли. Ну, Карпаты такие, то в холод, то в жар. Колос, Ковалевка, <coughs> Динамо Киев. Ну, первый гол, линию потерял на чуть-чуть защитник киевлян. Пошел вертикальный прострел, Климчук в одно касание прокинул мяч мимо нищерета, которого я не переварю. И 1-0. Потом <coughs> Климчук забил красавчик в троечку положил на исполнение мои аплодисменты потом были моменты еще вот этот у них там Авусу по моему, но он так не взлетал вчера, гонец, расслабил булки и Агундана в самом конце на 87-й замкнул прострел от Пихаленка хотя там надо было смотреть не игры у Караваева было или нет, такое спорное и все, и 2-1 Понятно, что Шахтер не мог не воспользоваться. Я думал, что Абаон Бравар даст бой. Я такой Абаоне еще фуфовой не видел давно. Они первый тайм так более-менее отыграли, а потом начал косить и вратарь, и защитники, обрезок куча в опорной зоне на флангах. И, и в итоге Шахтер из ничего но наклепал по самые не хочу. Бондарь, Тобиас, Мэлэрис, Игенауду, Исаак и Ильяс. Все. Там кроме вот этого э, тренера Шахтера, ну все забили. Отвратительная игра Болонии. Ну они обычно дома рубятся со всеми. Слободян сидел со своим внуком, смотрели на это фуфло. Полтава ЛНЗ смотрел, это был в пятницу матч. <coughs> Просперо Ба забил шикарных два мяча. Один убрал с правого фланга под левую ногу, забил водящий. И потом в суматохе капшучка закинул. Я такое обожаю. Проспер Абба молодец. 7 мячей. И большой чудак. Так, просто молодец. И ЛНЗ там где-то вверху. Я сейчас таблицу посмотрю. ЛНЗ вторые, да. 26, это вот так. Я думаю, их может сегодня полезть догнать. Но все равно молодцы. Это вот вам и семочки. Ну, а Динамо Киев э, на дно падает. У них нет там этого, как его. У них нет и, и, и селекции, нет именно спортивной вертикали. Им завозят пацана фуфу, у Зуркисов там все рухнуло. Наверное, в этом году чемпионом будет шахтер. Никакой. Мертвый, убитый шахтер. Так, игроки статистика. Проспера Ба 7, Юли, Юрий Климчук 7, Николай Гайдучик 6, Филипп Будковский 6. Ну, ну Проспера Ба я думаю, он идет куда-то в какую-то, типа, не знаю, его купят, не купят, но куда-то повыше пойдет. Угадали с селекцией. Да сейчас вообще не по их черненьких купили. И Металлист 1925, и еще пару команд. Ну, черные нормально играют. Так, сегодняшний матч. Кривбас Верес. Ну, вот там вечно останавливает матч по два раза. Ну, будет битва. Будут биться. Ну, я думаю, ну, может и ничья быть, либо победа Кривбаса. Ну, у Кривбаса опять, у них защита, это проходной двор. Там тоже эти два нападающих на продажу у Кривбаса. У Атинаса. По же Эпицентр. Ну, тут будет, я думаю, битва, но э, по лесе 2-0-3-0 выиграет. Рух Кудровка, кудрівка. Да команды равные будет гра за 6 очей, да, так називаємо. Тут може бути все, що угодно, пойде ничьи. Так. Хто еще сьогодні? Заря Олександрія э, завтра. Да, время еще не определено. У Заря Александрия. Ну, я думаю, Заря выиграет 2-0. Заря своего не упустит. Они, в принципе, такая добротная сейчас команда. Где там Заря идет? Заря восьмая. В трех очках от третьего места. Тут они все идут по 20 чей целое стадо. АПЛ. Ньюкасл Юнайтед Ман Ну, было это шоу Вольтомаде. Он был самый лучший, хотя забил Харви Барнс. Но у там замучил. <coughs> Играл креативно. А что значит, длинный, но ну, не долбик. Чудак техничный по самой не хочу. Красавчик. Он мне и в антракте нравился. Так. Ну, в Ман -Сити в Рубен -Диаш забил. Ньюкасл переиграл заслуженно, хотя ожидал от Ман Сити прийти. Ливерпуль, Форест. Ну, Ливерпуль вчера был разбит. Мне задавал вопрос подписчик, что там с Ливерпулем. Во-первых, они тот сезон прошли на максималке, выжили соки. Вот выжатая тряпка. У Блабановского так было. Он дает 86-й хороший, 87-й права, 88-й опять дает. Вот так постоянно шло. Вот то же самое в Ливерпуле. Купили 4 или 3 топовых Экитики, там вот эти хверца. Но они не заиграли еще, да. Не влились. Хотя за такие деньги, за 140 миллионов надо вливаться, да. Ну, если ты стоишь 150, ты должен так, как часы работать. И Форест вчера просто красавцы. Санта, Савона, Уайт. Ну, я просто кайфовал вчера от Фореста. Сенсация, но выиграли по делу. Бормут, Весхэм. Ну, была битва. Весхэм, видите, ожил. Весхэм все, Весхэм не мертвый. <coughs> Кому Муилсон забил два шикарных мяча, такой мощный пацан. А потом это вернее, пенальти стопудовый был. И Генес Унал в конце 2-2. Отскочили. Был дождь, была битва. Волки против Кристал Пелоса. Ну, я сказал, Кристал Пелос разберется и не благодарите. У Матета бегал один в один и забил, но ну, потом Михия и Пино забили свои и все. В там чемпионшип, это очевидно. Так. Так, Берни Челси. Ну там была игра такая бойкая. Но ну, Челси свои аккуратненько забил. Особенно первый мяч мне понравился. І все. И игра закрыта. Брайтон, Бренфорд. Ну, на встречных курсах був. Бренфорд відкрив з пенальти. Ну, Брайтон їх потом додавив. У Брайтона такі мощные чорненькі впереди. Все бігуть, и темповые. Фулхем, Сандерленд. Була одну дятина. В кінці забив Фухем. А, От... Ну, був на длинный прострел. Замкнули. Сегодня Лиц остановила топовый матч. Лиц дома хороши, как никогда. Остановила а тоже в порядке. Будет битва. Счет может быть какой угодно. Ничья, либо победа остановила. Арсенал Тоттенхэм, ну, один из центральных матчей тура. Будет битва. Арсенала не будет легкой прогулки. Может и ничейка быть. Английское, лондонское дерби. Манчестер Юнайтед Эвертон. Ну, топ-матч. Но я думаю, Ман Юнайтед сегодня выиграет 2-0. Они набрали ход все в порядке. Колхозная лига, как говорят, Лига 1. Хотя не считают, так это конвейер для талантов. <coughs> колхозники чемпионата мира выиграют и э, выиграют это. И Лигу Чемпионов. И золотой мяч. Что это так колхозники? Ага. И в каждой команде по три француза в топ клубе по четыре. Так, из вчерашнего. ПСЖ. Ну там халява была. За барного работы не было. Ликаин забил Невеш и Баркаля. У Гавра было два момента, не забили. Стопудовые. Рен Монако. Рен это м -м, плантация по подготовке мегазвезд для мирового футбола. Там у них школа работает как пылесос. Они это делают состав берут где-то там второе третье четвертое место пылят люги, распродаются опять падают на середину и так они постоянно рен. Вчера они Монако убили Будал Камара Эмбола который ушел с Монако и Буас и в самом конце уже при 4-0 что с Монако происходит непонятно три игры выдали супер потом опять яма и пацаны что Сборная Франции, в Монако, молодые. Ничего не могу понять. Так. Ница, Марсель, как я говорю, Марсель бахнет. Ну, Марсель их разорвал, он их просто переехал. Ница даже не знаю, куда бежать. Ланс разбор 1-0. Ну, выиграл Ланс, ожидаемо. Команды обе топ и в порядке полном. Сегодня Асер Леон. Ну, будет битва. Но ну, ближе я вижу Лион. Им все равно где выигрывать. Туза, Ту Анже. Ну, очень атакующая команда Леон. Ну, а сэр, они такие мощные гренадеры. Туза, Анже. Ну, я думаю, Туза Ту сегодня выиграет минимально. Надо брать свои очки. Особенно с Анже. Брест, Мец. Ну, я думаю, Брест сегодня выиграет по-любому 2-0. Нант, Варьян. Ну, будет битва, Нант выиграет 2-0. Лиль-Париж. Будет битва, но я думаю, Лиль сегодня выиграет минимально 2-0. Так, делал прогнозы по боксу. Все четыре боя вот так вот просто. Как, как ясновидящий. А почему? Будешь всю жизнь в спортзале. Так. Вилья Реал Мальорка 2-1 и не благодарите. А Сосуна проиграл Реал Соседаду, не ожидал 1-3. Не смотрел. У вот света мало, поэтому не все могу посмотреть. Барселона Атлетик разорвали. Они Атлетик, Левандовские. Они ничего не это. Атлетик еще до высоко играл. Они просто зоны коридора открывали. И центральную зону, и по бокам ее вбегали все. Торрес забил потом два. И Фермин Лопес. И карточка о Яну Сансету засужена. Просто тупо бил в коленную чашечку сбоку. Подлез. Так. Еще какие матчи. Валенсия выиграл у Леванты, не благодарите, как я говорил. Алавис проиграл Сельти 1-0 дома. Ну, ожидаемо. Сегодня Реала Веда, Рая Валикана. Ну, будет битва. Легкой прогулки у Рая Валикана не будет. А Веда может и выиграть. Реал Бетис, Жирона. О, Витя, Витя, Витя Цыганков. Если будет свет, посмотрю. М -м -м -м. Жирона. Та Реал Бетис выиграет 2-0. Жирона бьется, а живо, но все равно. Она еще в жопе. Хитафи, Атлетика Мадрид. Но тут будет сложный матч, мало, я думаю, забьют. Или 0-0, или 0-1 Атлетика Мадрид выиграет. Эльча, Реал, Мадрид. Будет тоже сложный матч. У Реала не будет прохуки, но они выиграют. 2-0. На вывесе. Эспаньол, Севилья. Будет битва ближе ничья. Так, серия А. Серия А поле Аталанта. Ну там был как бы матч прогнозируемый. Нерес прошел по флангу, забил. Потом опять Нерес и Ланг. Но они в первом тайме уже вели 3-0. Скамака забил красивый мяч на 52-й и все. Больше не взлетали. Уверенная победа Светова. Так. Что, возьму паузу. Фиорентина с Ювентусом сыграли по одному, как и предполагал. Фиорентина отскочила. В была перестрелка. Сначала Оливей забил Джена, потом Калери. потом опять Джена. Ну, такое было, в одни и другие ворота. 3-3. Малиновский играл, я его видел на поле, справа бегал. 3-3. Ну, это уже большое достижение. Так. Что там еще? Другие матчи. У Дениса проиграл в как я и говорил, не благодарите. У Денеса сейчас хороши. Сегодня Верона Парма, ну, ближе ничья. Кремонеса Рома. Будет битва. У Ромы не будет легкой прогулки в 16.00. Смотрим, может добив будет играть. Кременец задумал в порядке, будет битва, ближе ничего. Вацуо лечи. Вацуо выиграет у 2-0, 3-0. Интер Милан, ну, центральный матч тура. кто на Италии сидит в ОКМ Дерби. Ну, я думаю, будет скромный счет, то там, ну, может, ну, может, 3 мяча забьют. Может быть, все что угодно. Верю в минимальную победу Интер 1-0. Тарина Кома. Ну, будет битва, это соседи. Рядом регион, Верхняя Северная Италия. Я думаю, ближе ничья, то может и Кома выиграет. С Никопасом со своим. Сосова, Пиза. Никопас, это он Реал Мадриду принадлежит, по-моему. Сосова, Пиза. но ну, я думаю, Сосова выиграет завтра 2-0. Так, немецкая Бундеслига. Ну тут веселье было. Борусия, Штутгарт, в одни и в, в другие ворота влетала. Борусия в самом конце вела 3-2 и, и рубятся во всех матчах до последней минуты. И Штутгарт сократил 3-3. Не сократил, сравнял. кёльн Антрах. Ну там было веселье, а Антрах навалял. Они вели там 3-1, 4-1. Кельн уже забивал просто на конец матча. Вроде бы 3-4, но было подавляющее преимущество Антрахта. Запоминаем, Антрахт в этом году хорош. Бавария, Фрайбург. Ну тут было веселье. Сначала Фрайбург 2 забил, я не понял, что произошло. Ну а потом вот эта Алиса и пошел, поехала. И... Какие хочешь. И такие, и такие мячи. 6-2. Ханденхайм, Боруссия, Менхайгладбург. Я сказал, что Боруссия ожила. Она в полном порядке мощно. Они рванули Ходенхайм 0-3. Так. Аусбург выиграл у Гамбурга 1-0 и не благодарите. Байер дернул 1-3 на выезде в Ольсбург, как я и говорил. Я вчера... И Хо... Майнс Хофенхайм 1-1. Я вчера в немецкую Бундеслигу просто вот так вот. Вот так вот. Но. Стабильность признак класса. Так. Ну, я футбол смотрю с 7 лет. Мне уже 157. РБ Лейпциг Вердер. Да и думаю, РБшка сегодня дернет Лейпциг 2-0-3-0. Сан-Паули у него будет битва равная. Может быть, все что угодно. Верю в минимальную победу Сан-Паули 1-0. Так, табличка. Что там у нас? Бавария, Байер, Боруссия вверху, Лейпциг. Но Лейпциг сегодня может выйти на второе место опять. Штутгарт, Хайнтрахт. Внизу Майнс 05 Хаденхайм. Сан-Паули рядом. Гамбург тоже рядом. Так. Там Олимпиако вчера играл, выиграли 3-0. А Тромитуса... И вроде бы там какой-то ассист дал шикарный этот Яремчук. Э, но ну, он в конце выходит на 80-й на 80 минуте. Его сюда выпускают на 13 минут. Э, но ну, я не видел матч. Я сегодня могу посмотреть света мало. Нету света. Ну а так, в принципе, все. Сегодня много прикольных матчей. И Рома, и Жерона наши играют. И <связано> Интер Милан. Ну, в общем, на любой вкус. Все, что хочешь. Поэтому смотрим футбол.